Начинаем. Chevrolet Orlando, Казахстан, Таро, 55 тысяч ровно пробег. Поменяли прокладку клапана крышки. И идем слушать. Появился свист. Сейчас его вот не очень слышно. Здесь бывает. Вот слышно, теперь разницу слышно. Теперь крышку протягивает, не пью она. И свист. Результат здесь я знаю возможность подпорцовки да, ребята походу помыли этот клапан и все. Я попал на ремонт. Походу еще и воздух не спустил. Ладно, мы подставим.